Урок номер 18. У нас мы продолжаем ту тему, которую мы начали 3 или 4 недели назад. Как общая тема какая? Как развивать свои лидерские потенциалы. Как развивать свои лидерские потенциалы. И конкретно на этот раз мы говорили о том, конкретно на этот раз мы уже говорим о том, каким образом, или как мы говорим, вторая подтема какая? Да, с помощью всего ты сможешь развивать свой скрытый потенциал. Это уже вторая тема, пошла, в этом общая тема. С помощью чего? Как тебе давить на себе, как тебе, требовать, как тебе себя вести, чтобы развивать те скрытые потенциалы. Вы помните, мы говорили о том, что великие люди не рождаются великими. Но великие люди становятся великими благодаря тому, что обстоятельства давили на них, или выдавили их скрытые потенциалы с них. Вы помните, мы говорили об этом? Что люди, никто не рождается с золотой ложкой в рта. Мы рождаемся одинаковые через женщины. Аминь. Мы рождаемся одинаковые на земле. Мы ходим на земле ровно, как и другой. Но даже те, которые рождаются в богатых семьях или богатых странах, не все отличаются величеством или подвигом. Но в каждом народе и в каждой стране выявляются какие-то лидеры. И становятся в любом народе, обнаруживаются великие. Почему они стали великими? Мы сказали, что великие люди — это простые и обыкновенные люди, которые смогли делать сверхъестественные вещи или сверх себя вещи сверх себя, благодаря тому, что они попали в сложные обстоятельства, которые выдавили их. Мы говорили о том, мы взяли пример сока, с апельсина. Мы говорим, что кто-то может смотреть апельсин и выбросить его или играть в футбол с ним. Кто-то может говорить, что в этом апельсине есть что-то еще хорошее. Если мы будем сохранить апельсин сам по себе, портится на второй день. Но мы можем выдавить отсюда сок и получить вещи, которые более прекрасны, чем то, что мы видели снаружи. И этот сок может поехать в Америку куда угодно. И может жить не один день или 2 дня, может быть 2-3 года. Сок. Потому что мы выдавили. Но если ты не выдавишь этого, если ты не будешь сжимать этот апельсин, сок никогда не выйдет. Если сам по себе будет выйти, значит оно спорщено. Аминь. Поэтому очень часто Бог будет позволять нам попасть в некоторые сложные обстоятельства в нашей жизни, чтобы позволить себе иметь свободу действия в нашей жизни, чтобы позволить на обстоятельства притеснять нас, давить нас, чтобы те скрытые потенциалы, которые в нас, чтобы они обнаружились. Вы верите, конечно, что у каждого человека есть скрытые потенциалы. Мы все делаем меньше, чем мы можем делать. Тем более мы все делаем меньше, чем Бог даровал нам потенциалы. На самом деле, наука доказала, что человек использует только 2% от 2 до 5, максимум 5%. Это у гений, его умственных запасов. Тем более во Христе Иисусе, когда мы имеем ум Христов, во Христе Иисусе, когда Бог в нашей жизни правит и в контроле над вещами, Он не хочет, чтобы мы поддавались плоти и своему желанию. Он хочет иногда, чтобы эти вещи отошли на второй план, чтобы настоящие его потенциалы, его силы, его тайны, настоящие вещи, которые Он вложил в нас, которые должны поднять нас до уровня, который Он создал нас быть, чтобы они могли обнаружиться. Аминь. И мы говорили, конечно, о примерах
многих мужей Божьих, о том, что они бы не стали никем, и никто бы их не знал, если бы не обстоятельства, в которые они попали. Мы говорили про это Макферсон, Эми Семпл Макферсон. Она была никто, была просто жена миссионера. Но когда муж трагически погиб, умер на миссионерское поле, она обнаружила, что она хочет продолжать его дело. Решила продолжать проповедовать. До того она ни одну проповедь не читала. И стала одной из самых могущественных использованных вообще мужей Божьих, жен Божьих в этом поколении. И через нее пошла, это она, побудила также, влияла на Катрина Кулмана, чтобы она стала такой великой, как она стала. Катрин Кулман, она бы не добилась, она имела помазание тоже на свою жизнь, но она бы не добилась такого успеха, если бы у нее не была такой сложной ситуации, в которой она попала, когда она, попала в грех. Но это подтолкнуло ее в этот период. И она сделала больше, чем большинство людей в ее поколении. Потому что она попала в какую-то сложную ситуацию. Мы говорили про Джон Джелек, который употреблял почти 5 из 7 членов семьи. И благодаря этому он начал искать помазание на исцеление. И нашел особое отличительное помазание, которое сделало его, пророком исцеления в наше поколение. Но мы говорили про этого Уэльс, как он, который в Уэльсе, Иван Робертс, который, получил огромное бремя за ужаснейшие ситуации, духовные ситуации, которые были в его стране. Благодаря этой бремени, что люди пьют, люди пропадают, он просто получил огромное бремя, он начал ходатайствовать за свою страну и стал огромным реформатором на Британской империи. Видите, это есть люди, которые обстоятельства сложные, неблагоприятные, способствовали развить и раскрыть скрытые свои потенциалы. Поэтому мы говорили также о том, что великие люди, они не видят ограничения, кроме в себе. Они не видят невозможности, кроме как в самом себе. Они не привыкли обвинять обстоятельствам или обстоятельствам. Они не привыкли обвинять других людей в своих неудачах или в своей судьбе. Они обвиняют только себя. Всякие неудачи для них – это очередная возможность наложить на себе больше требования, больше вкопать себе, который потом дает им возможность раскрыть что-то скрытое. А поэтому мы начали говорить, что если великие люди стали великими именно так, то что они требовали от себя. То, что из-за того, что они требовали, или как нужно это, как лучше это сейчас сказать, требовали от себя, выжимали себя, и сами лучшие, то каким образом, с помощью чего мы с вами можем выжимать или раскрыть и все потенциалы, которые тоже в нас находятся. Каким образом мы можем помочь себе раскрыть те потенциалы, которые в нас. С помощью чего? Вы знаете, обычно наша человеческая натура, она ищет спокойствие и, спокойную жизнь. Но мы говорим, что люди, которые хотят добиться большого успеха в жизни, они не привыкли жить вот так. Поэтому мы должны учиться и спросить, каким образом я могу, построить свою жизнь так, дисциплинированно так, чтобы те вещи, которые были скрыты в моей жизни, обнаружились. В прошлый раз у нас мы прошли уже 3, по-моему, способы, как раскрыть свои скрытые потенциалы. Мы сказали, короче, мы уже 2А, 2Б. Да, это 3, можно сказать, 3 теперь.
Третий способ, каким образом ты можешь, или четвертый, как вы напишите? Третий, да, вы скажете? Я бы сказал четвертый. Ну, да, без А на этот раз, будет только один. Третий, короче. Третий способ, каким образом, с помощью чего вы сможете построить свою жизнь так, чтобы раскрыть свои скрытые потенциалы. Чтобы стать великим в жизни, чтобы стать лидером, чтобы стать человеком, который имеет успех, тебе необходимо, как пастор или как лидер, тебе необходимо научиться творчески подойти творчески подойти к твоим неудачам. Ты creatively approach your disappointments. То есть, что это значит? Это значит, что когда у тебя есть какие-то неудачи, которые бывают у всех нас, вы знаете, обычно неудачи и поражения имеют силы подавлять нас. Они имеют свойство уничтожить нашу личность. Но люди, которые добились что-то в жизни, люди, которые добили какие-то высоты, если вы изучите их жизни, они всегда люди, которые никогда не сдаются разочарованием. Не сдаются разочарованием. Они есть люди, которые видят что-то позитивное, что-то положительное, что отрицательное, которое дьявол пытается делать для них или против них. Я еще раз скажу, сложно чуть-чуть. Это есть те люди, которые способны или стараются видеть какое-то положительное в том отрицательное, которое дьявол пытался наложить на них. Как вы скажете, как это может быть, что человек, молодая вдова, вышла замуж в 24 года, потеряла мужа, когда она была беременна первым ребенком? Каким образом в этой жизни это могло быть к благу? Невозможно. Вроде бы невозможно. Но люди, которые знают Бога, люди, которые есть не маленькие, не маленького мышления, люди великого стремления, люди высшего сорта, они из любой неудачи, из любого поражения стараются извлечь позитивного урока. Потому что Римлянам 8:28, по-моему, или 26, 28 говорит о том, что верующие, призваны по его изволению, любящие его, все содействует ко благу. Все содействует ко благу. С учетом этого, мы как люди Божьи, как верующие, мы должны созидательно смотреть на наши поражения. Созидательно смотреть на наши неудачи. Или творчески смотреть. Почему я говорю созидательно? Это значит созидай что-то позитивное. Построй что-то положительное с этого. Почему я говорю творчески? Ну думай, какое хорошее я могу извлечь с этого. Каким образом ты мог бы думать, что мама, которая похоронила всех своих 5 из 6 своих детей, как это может играть к лучшему никогда в жизни, ты бы сказал, я бы сказал. Но Мария Вудворд которая похоронила 5 из 6 детей, или 6 из 7 детей, она стала самым великим евангелистом, она стала пионеркой Духа Святого в нашем поколении. Потому что похоронила детей. Начала искать волю Божию, подалась воле Божией. Каким образом жить большинство людей? Вы сказали, Бог меня не любит, Бог меня ненавидит, что я потерял своих детей. 6 и 7. Но, братья и сестры, мы призваны быть великими. Мы призваны быть передовыми.
My prizvane biti iz teh, которые извлекают пользу из неудачи, не те, которые попадают в депрессию из-за неудачи. Мы призваны созидательно и творчески относиться ко всем своим проблемам и неудачам. Когда я это обнаружил, я дал Богу слово. Никогда я не упаду в депрессию. Никогда не буду плакать или рыдать, или не спать ночью из-за каких-то из моих проблем. Если ты есть Бог на небе, ты не умер, ты не погиб, ты не спишь, и ты это допустил, ты знаешь лучше. Почему мне не смотреть, как он смотрит? Почему бы мне не понимать его, вместо чтобы он понимал меня? Почему часто мы падаем в депрессию? Потому что мы ожидаем, чтобы Бог делал то, что мы думаем, по-нашему. Но почему бы мне не понимать его, мы хотим, чтобы он понял нас? Между прочим, он всегда понимает нас. Это мы отказываемся его понять часто. Поэтому это требует труд. Это требует работать над собой, воспитание себя, чтобы ты мог превратить или превращать свои неудачи в свою пользу. Чтобы ты мог превратить свои отрицательные черты в свои самые сильные. Есть наркоманы, допустим, которые были наркоманами и говорят, потому что я был наркоманом, я никем и никем не стану всю жизнь больше. Я пропадший. Может быть, даже он исцелился. Он думал максимум, что я могу делать, это исцелиться. И все. Я пропадший. Но есть люди, которые стали великими только потому, что они были наркоманами. Потому что они говорят, из-за того, что я был таким, все, я дам себе для спасения таких. Из-за этого они поставили и оставили отпечатки в своем поколении. Открыли новые страницы в истории, в их эпохе. Поэтому, если ты хочешь развивать потенциалы, которые закрыты в себе, слушайте меня внимательно. Когда у вас неудачи, когда у вас поражения какие-то временные, и вы будете плакать, и вы будете падать в депрессию, и вы будете жалеть себя, это никому не секрет, что вы не развиваете ничего. Вы не созидаетесь вовсе в этом случае. Правильно? Когда человек в депрессии, он ничего не делает. Он упал духом, он упал физически, он упал духовно. Когда ты в депрессии, когда ты плачешь, когда ты рыдаешь, вряд ли ты созидаешь что-нибудь дальше. Но если ты начнешь, допустим, мыслить и подходить творчески и созидательно, как мы говорим сейчас, пытаясь найти что-то положительное из ужасного, ты начинаешь видеть, что даже этой попыткой ты уже развиваешь, уже заседаешь, если ты хочешь видеть то, что другие не видят. То, что ты хочешь видеть положительное в ужасном, это ты уже этим самым развиваешь какой-то вещи. И Бог раскроет, Бог тебе даст возможность найти источники. В таком случае, это какой псалом у нас? 38 или 48? Что они находят источники свои Данила. Пастор Татьяна, вы не помните? 83. Находят источники в своем что? В своем Данила, долина плащи. Проходя через долины плащи, открываю себе источники. 83-й псалом. Это то, что Бог хочет, чтобы мы делали в своей долине. Долины плащи. Я плащу. И я смотрю, что я могу делать, извлечь полезного, хорошего. Что может быть положительного с этого. Если ты можешь вот так жить свою жизнь, ты откроешь
какое-то величие. Ты откроешь себя в таком-то великом уровне. Ты откроешь какие-то скрытые потенциалы, но ты прорвешься какие-то уровни духа и дарования Божьей. Ты прорвешься в какой-то уровне благодати, о котором ты бы никогда не мечтал. И ты найдешь источник. А источник – это то, что потом будет кормить тебя. Источник – это уже не то, что ты споешь и закончится. Источник – это то, что потом будет поддерживать тебя дальше. Источники, они находят. Это в разные направления, это разных источников. Поэтому, если мы с вами собираемся быть мужьями Божьими, это необходимо нам иметь. Я сказал, когда я учил, я только что хотел начать церковь здесь. Мой первый год в Киеве, на Украине, за 4 месяца, за 8 месяцев меня ограбили 4 раза квартиру. Квартиру мою ограбили 4 раза за 8 месяцев. Это реально. Я уже собрался последний раз, слава Богу, что я еще не начал. Я отец говорю, слава Богу, я еще не начал собрать свои сумки и уехать. Но где-то там у меня в духе было, что ты хочешь быть пораженным, ты хочешь потерпеть поражение или хочешь добить Божью целью для твоей жизни. Я говорю, попробую еще раз. И представляете, если бы я уехал, я бы никогда не стал там, где я сейчас нахожусь. Это через плащи я нашел источник в том, что можно стать великим пастором, большим пастором. Потому что ты решил найти что-то, делать больше для Бога из-за того, что ты лишился. И если вы пастыря или вы будете служение, я вам скажу, у вас будет масса таких возможностей разочароваться в жизни. Масса возможностей обижаться. Масса возможностей говорить, что я хочу бросить все. Вот. Люди делают два, один из двух. Или. И есть даже некоторые, которые не бросают это все. Не бросают служение, не бросают призвание, но они еле-еле держат. Мне тяжело, так тяжело быть пастором, так тяжело быть служителем. Как это, какое бремя служить Богу, как тяжело. Слушай, не тяжело, это ты тяжелый. Серьезно? Потому что ты не делаешь то, что Бог говорит. Зачем служить Богу, если я буду несчастным при этом? Зачем служить Богу, если я буду плакать по ночам при этом? Это должен быть кайф моей жизни. Кайф моей жизни, служение Богу. Это должен быть источник моей радости, порыва моего счастья. Мосоку Масия. Это должно быть то, что воздушевляет меня, то, что зажигает меня, то, что поднимает меня. Служение Богу. Самый большой привилегий, который у меня есть. Если это будет мне давать слезы, тогда все. Зачем жить? Но всегда будут такие возможности тебе слезать. Всегда будут такие возможности, постоянно, такие давления, чтобы ты жаловался и не довольствовался. Тысячи и тысячи. Ты потеряешь счет. Счет. Ты потеряешь счет. Но если ты решил и будешь тренировать себя, вот такие, каждый, что приходит, каждое разочарование, что приходит, всякая неудача, что приходит, всякая атака, что приходит, созидательно смотреть.
творчески подойти. Ты обнаружишь, что, оказывается, можно жить в мире, служа Богу. Ты обнаружишь, оказывается, можно пребывать в радости, служа Богу. Ты даже обнаружишь, что можно быть пастором без слез. Мы счастливее все, потому что мы служим Богу. И потому что мы с Богом. Почему? Потому что все работы, которые мы с вами делаем, ответственность за них на самом деле должны были нести не мы. Дай руку. Ответственность за них, за эти работы, за эти ответственности, даже за эти неудачи должны были нести не мы. Даже ответственность за наши неудачи, даже за наши ошибки. Конечно, в каком-то мере мы можем, нести что-то, но это минимально. Ответственность, больше ответственность несет Он. Это Он господин субботы. Это Он господин церкви. Это Он пастор церкви. Ну, причем тут моя бессонница. Слушай, если я вообще вообще не пастор, я переживаю. Творчески давайте будем подходить своим проблемам и ситуациям. Каждый день кто-то мне звонит относительно наши проблемы, которые мы сейчас проходим. Как у вас с судами? Как у вас? И хорошо. Когда мы заканчиваем разговор, чаще всего происходит, и бывает так, что я больше ободрен, чем они. Которые звонили, чтобы поддерживать и ободрить меня. И, конечно, приятно, конечно, я всегда благодарен. Спасибо, что вы позвонили. Это лучше, чем не позвонить вообще. Когда тебя забудут, это еще хуже. Но в принципе, я стараюсь практиковать то, что я учу. Я стараюсь делать и действовать, потому что Бог открывает. И это делает мое иго Божье, которое я несу, легкое на самом деле. И бремя его не тяжелое. Вы думаете, это возможно? Я тоже думаю так. Но для этого нам нужно созидательно и творчески подходить к нашим ситуациям, особенно нашим неудачам. Второе, что я бы хотел сказать здесь, то есть, развивая эту тему, я бы сказал, что вы также развиваете ваши скрытые возможности и потенциалы, когда вы это делаете. Когда вы творчески, я уже это говорил. Но кроме того, вы также развиваете свои скрытые потенциалы, когда вы учитесь быть спокойным в кризисах. Способность быть спокойным в кризисах, в твоих тяжелых днях, создать что-то в тебе. Построить какие-то столбы силы в твоем духе. Конечно, то время, когда кризис идет, и ты стараешься быть спокойным, очень часто, что люди не видят, это то, что ты очень хорошо видишь, это то, что ты дрожишь внутри. И тогда ты, конечно, внешне так спокойный, хороший такой, но внутри ты сам знаешь твое состояние. Но, если ты будешь хотя бы в начале или изначально научиться владеть ситуацией и вести себя спокойным и, трезвым в твоих кризисах, даже хотя бы внешне в начале, то со временем это отразится в твоем духе, в твоем внутреннем человеке. Я раньше, когда я начал практиковать эти вещи в мою жизнь, я всегда дрожал на самом деле внутри. И люди всегда говорят, как он спокойный, ты еще такой радостный, ты еще улыбаешься и радуешься. Но на самом деле в то время я дрожал страшно внутри.
А потом со временем, тем больше, еще больше проблем. Потом со временем я начинаю обнаружить, что я уже поменьше дрожу внутри. И то есть это входит во мне. Это становится часть меня. А когда я могу держать себя и быть спокойный, когда у меня кризисы, тогда у меня голова тоже спокойная. Тогда я могу созидать, творить и открывать совсем другие источники и потенциалы, которые есть в данный момент во мне или вокруг меня. Но больше всего, когда я могу владеть себе в своем кризисе, я могу слушать Бога. А это сильнее всего. Но я вам скажу еще об одном кризисе, который мы с вами, о чем мы не очень с вами говорим. Но это тоже есть кризис. И, наверное, сильнее, чем обыкновенные кризисы. Есть еще один кризис, о котором мы не любим говорить, или мы не знаем, как это назвать. Но это тоже есть кризис. Это для меня самый страшный кризис. И все кризисы, которые бывают. Это кризис тогда, когда Бог не говорит. Когда Бог молчит. Когда Бог молчит. Это самый большой кризис. Что нам делать? Легче всего падать в панику, когда Бог молчит. А если мы падаем в панику, мы начинаем разойтись с путями Божьими. Если мы падаем в панику, мы начинаем терять веру в Бога. Потому что если нет, мы не стабильны, мы не ходим в вере, мы ходим в сомнении. Если мы ходим в сомнении, мы открыты для греха, для падения. Поэтому кризис такой бывает. Я вам скажу, какой бы ты ни был пророк, какой бы ты ни был апостол, какой бы ты ни был пастор, будь не тоже как не кульма или кто еще, то больше четко слышит голос Духа Святого. Неважно, кем ты являешься, у тебя будут такие времена кризисные, когда Бог молчит. В это время Бог ожидает, чтобы мы в то время тоже открывали кое-какие источники. Даже тогда, когда Он молчит. Он желает, чтобы даже во время Его молчания, молчания, может быть, Он хочет, чтобы мы нашли источники больше в Слове. Потому что это Его неизмененное Слово. Это Его Слово, которое утверждено на веки веков. Может быть, тогда, когда Он молчит, Он хочет, чтобы ты вспоминал те слова, которые Он уже тебе давал намного раньше, чтобы ты жил по ним и исполнял их. Тогда, когда Бог молчит, может быть, это есть время, когда тебе нужно открыть то, что Он уже тебе говорил. Но, братья и сестры, это кризис, который является самым большим кризисом, может открыть самый большой источник для нас. Если мы будем подойти к этому не с паникой, но творчески. Что я могу найти в этом? Что Бог хочет, чтобы я делал в этом? Потому что если Бог молчит и молчит все время, и вдруг Он хочет, чтобы ты обратил внимание на что-то, которое Он уже сказал, или на что-то, что Он тебе говорит через Библию, или на что-то, которое Он уже тебе говорил, или пытался тебе говорить, но не дошло до тебя. И если тебе удастся открыть и найти себе это, то, что Бог хотел делать и говорить в это время, вот именно в таком случае, именно в таких случаях, одно слово с неба меняет всю историю. Допустим, вы слышали о Гименесе, мы говорили недавно, который слышал одно слово с неба. So, иди по улице, и поднимись на это самое,
И благодаря тому, что он послушался, понялся, он попал на радио. И в течение 3 месяцев, по-моему, его церковь доросла из 50 или до 5000. Потому что он послушался. То есть после огромных, ужасных кризисов. Одно слово таким образом может говорить тебе просто что-то делать, или ты можешь просто послушаться и делать что-то такое, которое даст тебе такой огромный размах успеха, который тысячелетний пустой молитвы не даст тебе. Потому что был кризис молчания, и ты превратил это в источник. Поэтому созидательно относись к своим кризисам, своим поражениям, своим неудачам, служению в жизни. Один брат приехал ко мне на днях из Харькова. Он служил Богу, группе прославления, там в одной из церквей, и влюбился в одну девушку прославления. Они пели вместе. Они решили помолиться. Вроде бы одна тоже, ей тоже нравится, он понравился и понравился ей. Но они решили, потому что они христиане, помолиться. Когда они молились, она слышала, что это не он, ее муж или жених, а он ничего не слышал. Но, конечно, в результате девушка отказала ему. У него был, вы знаете, что случилось? Брат, который горит для Бога, пел на сцене большой церкви. Он не только пел, он насколько упал, что он не мог петь больше. Он даже не мог прославить Бога. Он упал в такую депрессию, он вообще ушел из церкви. Он ушел из церкви и все равно не мог себя найти место. И кто-то говорил ему обо мне, он слышал обо мне раньше тоже. И решил приехать прямо с Харькова сюда в Киев, чтобы получить консультацию. Чтобы поговорить. Потому что он не мог себя найти жизнь вообще. Потому что девушка отказала ему. Вы думаете, это невозможно, что это сказка? Вы думаете, со мной это вообще уже невозможно? Да, может быть, с вами это невозможно, но есть другие кризисы, которые бывают у нас. Это просто как пример. Я не представляю, что это тоже. Когда он это мне рассказывал, первое впечатление, которое у меня было, неужели еще есть такие плоские люди в церквях? Но Бог, как только же я это подумал, Бог мне дал замечание. Наоборот, это неужели есть такие искренние люди в церкви, что он искал истину, что он даже приехал в Киев. Он не мог ничего с собой поделать. Но он искал выход. Он хотел помощь. Но его проблема была в том, что он не научился превратить его кризис в его силе. Он не научился быть спокойным в кризисе. Он не научился созидательно относиться к его поражениям. Поэтому у него эта проблема началась. Мы говорили с ним, и мы помолились с ним, и он уехал. И я надеюсь, что положили менялись к лучшему. Но почему такое бывает? Слушай, это то, что я это учу сейчас, это еще не доказательство, что это будет у тебя на следующий день. Мы много чего слышим, но пока мы не начнем это практиковать, не будет никогда в нашей жизни. Пока вы начали ходить в эту школу, вы много чего слышали. Даже то, что вы слышали на прошлой неделе, вам было интересно, пока вы слышали. Но это вам не поможет никогда в жизни, пока вы не начнете делать. Но в этом деле
тебе приходится практиковать это во время, именно практиковать. Буду возможность тебе практиковать, я тебе это гарантирую. Такая практика будет, ой-ой-ой. Будет замечательная возможность практиковать. Потому что испытания не прекратятся. Ни в твоей жизни, ни тем более в моей. Аминь. Слава Христу. Вы поняли это? Давайте пойдем, наверное, давайте я закончу. Что ж, я бы хотел еще подчеркнуть кое-что здесь. Твои кризисы и твои неудачи, твои поражения, твои разочарования, если ты сможешь творчески подойти к ним, убедить себя или научись смотреть на них как на очередной ступенька твоей вершины. Хотя бы этим утеши себя, утешай себя. Даже когда не веришь в этом, даже когда не хочешь верить в это. Вы знаете, часто в этом кризисе, который мы находимся сейчас, да, у меня расписка написана, что я сам дал согласие, я покидаю страну, у меня судебные дела, у меня так далее. И часто я сам себе говорю, что это следующая ступенька в служении. Это как трамплин. Или как мы говорим? Трамплин. Это как трамплин, который мне пошлет дальше и выше. Но, хотя я себе это говорю, иногда я верю в это, иногда я не хочу верить в это. Я сам себе пытаюсь себя убедить в этом. И я вижу обратно все равно. Поэтому способность продолжать видеть обратное. Способность продолжать думать вот так, что это трамплин. Когда именно тогда, когда ты вот так думаешь, что это трамплин, еще хуже получается. Способность продолжаться подальше и подольше. На то, что решит твою судьбу. Способность продолжаться. Именно веры. Побольше и подальше повлияет очень сильно на это обстоятельство. Поэтому я просто хочу вам оставить эту мысль, что на всякий случай не выбрасывайте эту мысль, сохраните его собой, вооружение, что это следующая моя ступенька в моей вершине. Это следующая ступенька. Эта проблема поведет меня в следующую ступеньку успеха. Эта проблема поведет меня в следующую ступеньку моего служения. Эта проблема доведет меня в следующую ступеньку. Во имя Иисуса. После этого я начну больше подниматься. Во имя Иисуса я верю, что Бог начнет что-то великое делать. И часто так оно и есть. Но часто мы это не увидим, потому что мы не способны верить в это. Но даже тогда, когда ты не способен уже верить в это своим умом, слушай, было время, когда эти кризисы начали, когда Бог мне говорил по 10 раз в день. Четко, clear, что не беспокойся, это мертвое дело, не беспокойся об этом. Тем больше он говорит такие вещи, тем хуже стало. Иногда я не хочу, чтобы он ничего говорил больше. Обиделся на него. Но я сам себе убедил, что я нельзя. Нет, нельзя. Все равно он прав. И все равно так будет. Почему я должен вам это все рассказать? Возможно, у вас будет что-то подобное. По крайней мере, ощущение подобное 100% будет. Да. Но
на всякий случай возьмите это слово вооружение. So, эта проблема поведет меня в следующую ступенька Божьего продвижения, величия, который Бог имеет для меня. Давайте откроем притчи 29:11. Глупый весь гнев свой, глупый весь гнев свой изливает, а мудрый сдерживает его. Глупый весь гнев свой изливает. Братья и сестры, будут массы, тысячи возможностей вам гневаться на себе, на других, на ведение, на служение, на служителей, на церковь и даже на Бога. И ты будешь знать, что ты не прав. И все равно гнев есть. Но это только глупый, издает, или как там называется, изливает свой гнев, тем более весь. Но почему бы вам не поставить вместо этого слова гнева разочарование, допустим? Что именно глупый изливает свое разочарование. Почему бы вместо этого слова гнева не поставить разочарование? Это я уже сказал? Я уже говорил, нет? Я другое слово, допустим, свой неудачи, допустим. So, глупый изливает свои неудачи. Тоже говоришь, о, как мне не везет, как мне не повезло, как ты всем говоришь. Это тебя не делает пользу все равно. Это характеристика глупого. Это глупый изливает весь свой гнев. Также глупый изливает весь свое разочарование не только другим, даже самому себе. Когда ты даже в своих мыслях повторяешь, как это не получилось, как это, самому себе это еще хуже. Почему бы не превратить это в источники удаления? То есть вы поняли, короче. Лучше иметь другой подход. Что я могу сделать, чтобы это стало лучше? Я говорил себе и Богу о том, когда у нас была угроза с боссом у нас, что у нас не будет детей, я сказал Богу, что это трагедия, но слава Богу за эту трагедию. Господь, я тебе даю слово, и дьяволу я тебе тоже говорю это, что дай Бог, если это будет, я даю Богу слово, что все мои усилия и все то, что я буду делать, будет трое умножаться. Вообще, на всю жизнь мою будет трое, потому что Бог начнет, мы не будем сидеть дома, я не спешу домой, нету детей, значит, что на поле пролоте, на служение Господу, все, дьявол ты попался, ну окончательно. Короче, что надо, чтобы я дадим, только чтобы, потому что то, что я могу делать, босс начнет все делать, потому что и передам, и мы будем, не то, что дважды или трижды, 10 раз трудиться, чем мы это делаем. И я не хочу, почему я принял такое решение? Зачем мне плакать и думать, что у меня не будет детей? Зачем мне скорбеть
когда я могу порождать сотни и тысячи детей в духе. Зачем мне думать о материальном и о земном, когда я могу детей рожать там, где они не погибнут, и где они ничего не произойдет с ними никогда? Поэтому, поэтому творчески подойдите к вашей ситуации. Но это не мне вам сказать, что гнев порождается в нас во время нашей неудачи и во время наших каких-то проблем. Но слушай, только глупый изливай свой гнев. Себе в первую очередь, а также другим. Но мудрый делай по-другому. Конечно, вместо слова мудрого мы могли бы там, мы говорим о великих людей, о тех людей, которые добиваются что-то. Мы могли бы говорить, что великие люди делают по-другому. И глупые вот так поступают. А люди, которые становятся великими, великие люди делают по-другому. Они сдерживают его. Кого они сдерживают? Нет. От языка разочарования. Кого они сдерживают? Сдерживают свой язык от того, чтобы произносить эти разочарования, эти неудачи, эти гневы, эти неприятности. И вместо, чтобы даже думать о них, они ищут благодаря этой неприятности, благодаря этому гневу, что я могу делать и разрешать. И делая это, они созидали, они творили царство, они заграждали уста львов, они меняли царство. Благодаря этому они воскрешали людей из мертвых. Они видели великие Божьи действия. Аминь. Я думаю, что этот пункт всем очень понятно. Не так ли? Вы думаете, это очень понятно? Следующий способ, как вам развить свой скрытый потенциал. Я постараюсь это делать до 10:30. Закончить на это. Это качество жизни. Это требование, которое тебе надо предоставлять самому себе. Или как мы говорим, не предоставлять, или требование предъявить. Предъявлять это требование, которое тебе нужно предъявлять самому себе. Предъявляя себе эти высокие требования, ты открываешь что-то в себе. Ты созидаешь что-то в себе. Ты понимаешь вещи, чем ты думал, и чем ты мог бы поняться. Следующее такое требование, которое ты мог бы предъявлять себе, это будь доверчивым, или как мы можем говорить, be trustworthy. Будь человеком слова. Предъяви себе такое требование, что я буду человеком слова. Все. На этом все закончено. Нет разговора. Если я скажу да, будет да. Если я скажу нет, будет нет. Конечно, это не говорит о том, что обстоятельства меняются, и я не могу менять. Когда, допустим, Бог сказал по-другому, я не могу делать по-другому. Но в принципе, я хочу, чтобы это стал мой образ жизни, мой способ жизни, моя вся жизнь. Быть просто
человеком, кого можно доверять, или как можно говорить, одним словом какой-то есть, надежным человеком, да, надежным человеком, обязательным человеком. Просто, а это требуется труда, я вам скажу. Слушай, это есть то, что ты мог бы предъявить себе, и то, что поможет тебе, явить и скрыть, и раскрывать сильные стороны твоей жизни. Это поможет тебе раскрыть себя, твои скрытые потенциалы. Если ты сможешь быть надежным человеком, а это требуется много труда, чтобы быть надежным человеком, ты успеешь за всю твою короткую жизнь делать больше, чем некоторые делают за свои 3 жизни, за 3 подобные жизни, короче. Если ты можешь быть обязательным человеком, ты успеешь делать за твою одну жизнь то, что другие делают за 3 подобные жизни. Способность быть человеком слова и быть обязательным человеком, это тоже не рождается у людей. Люди приобретают это. Слушай, если ты будешь обязательным человеком, в любом обществе ты будешь уважаемым человеком. Напиши себе это, запомни. В любом обществе, в любой области жизни ты будешь уважаемым человеком. Если ты будешь обязательным человеком, подчиненные тобой или тебе люди будут таковыми. А если твои подчиненные люди будут такие обязательные, как ты, нету силы, которые вы поставили перед собой, которые не будет покорять, которые будет вам тяжело покорять, достичь. Вы сможете достичь Божьей благодати, с Божьей помощью абсолютно все, что вы поставите перед собой. Допустим, в нашей церкви мы сказали в этом году, мы хотим, если каждый наш лидер, Бог мне говорит в этом году, твоя проблема это не покаяние людей, это не евангелизация. Твоя проблема как пастор, старший пастор, это дисциплина каждого твоего лидера. Это моя проблема в этом году и самый большой вызов, который передо мной стоит в этом году. Дисциплина. Это в первую очередь в том, чтобы люди научились быть обязательными людьми. У нас видение такое, чтобы каждая группа разделила 3 раза в этом году. Каждая домашняя группа. И я знаю просто, что у меня куча лидеров, которые не готовы к этому. Может быть, только половину сделают это. Но я хочу работать над тем, чтобы Божьей помощью, и чтобы добить это до них. Или как это, любым способом, чтобы это либо толкать в них, или затащить в них, или долбать в них, или это должно, это дойдет до них. Это что nicht. Хочешь, не хочешь, добрым или хорошо, или плохим, каким-то образом, любым способом, это станет счастьем их жизни. Это моя болезнь, буду бить, буду ударить, буду толкать, только чтобы это стало счастьем их жизни. Обязательный человек понимает, что да, тяжело, да, практически невозможно. Но раз он обязательно человек так говорит, все, мне сказали делать, или я сказал, что я буду делать,
Мне все равно, сколько это стоит мне. Мне все равно, сколько усилий это мне устоит или потребуется. Мне все равно, что мне нужно для этого. Мне не важно, кто стоит на моем пути к этому. Если я сказал, будет, значит будет. Но это самая большая трагедия, самый большой дефицит на Украине. Люди не умеют быть человеком слова. Не только в миру, особенно в церкви тоже. То есть, практически в нашей церкви сейчас уже на 40% мы сейчас достигли. Раньше, когда я только здесь был, это только 10%. Я не знаю, как в ваших городах, вы пасторы из других городов. Ты не можешь сказать человеку здесь, может быть, из церкви 200 человек, только один человек будет такой, который ты сказал, сделай один раз, чтобы он сделал один раз. А это будет 3 раза, надо его напомнить. Или у вас нету было такой? Нету такой. Есть. То же самое. You know, это большая проблема. Это большая трагедия. Представляете, сколько мы могли бы уже сделать. Насколько мы могли бы уже расти. You know, на каком уровне церковь могли бы уже стоять на сегодняшний день. Если бы христиане есть люди слова. Если бы они были люди надежными. Если бы они были людьми чести и достоинства, как Иисус. И мы работаем этот год. Я хочу, чтобы все пасторы нашей церкви посвятили этому модель. Дисциплины. Каждого, особенно лидера. Чтобы всякий координатор посвятил себя этому. Требуйте до конца. Моя еще одна проблема в том, что эти координаторы, мои помощники, пасторы, они боятся требовать. Это только я требую. Они еще мне говорят, что только вас послушают. А ты тоже же там, почему? Ты только звонишь или что ли? Погон только носишь без этой самой ответственности. Требуй у них. Если ты не начнешь требовать, тебя никогда никто не будет уважать. Лидеров требуют, потому что они видят у них власть. Лидерам слушаются, потому что они видят у них власть. Если ты лидер, люди не увидят сильную руку твою, никто не последует за тобой. Лидер, за которым люди идут, это лидер, который требует. Это лидер, который требует. Это лидер, который имеет сильную руку. За таким лидером люди пойдут. А за милостливые лидеры, или дедушка Мороз, или как это, лидеры, которые добрые, не хочу обижать никого, добрые бабушка. Это они лидеры, которые имеют сердце матери, материнское сердце. Это в кухне им надо быть. А люди, которые хотят быть действительно лидерами по Слову Божьему, должны иметь сердце отца. И эти люди должны иметь крепкую руку. И за ними люди пойдут. Поэтому я прошу вас, если вы в церкви Слова Веры, во имя Иисуса, давайте будем работать в этом году над тем, чтобы развивать эту ответственность. Если мы, представляете, если каждый лидер из нас станет ответственными и людьми Слова, как мы говорим сейчас, и мы станем людьми, просто хотя бы в одном послушаться и исполнять видение церкви, в следующем годовщине нас будет не 5000, нас будет 10 000 человек. Ты знаешь почему? Только благодаря тому, что каждый лидер разделится 3 раза. Только потому, что каждый из лидеров будет послушен в его области. Если это будет так, даже случайно или намеренно, и получится так, представляете, какая разница? Будет минимум 10 000 человек. Представляешь? Из-за чего? Потому что мы делали какую-то евангелизацию на крусейде, стадионе. Потому что мы делали что-то, мы шумели или мы имели большие деньги.
Только потому, что лидеры стали надежными. Разве это не хорошо? Только если мы можем быть людьми слова. Ответственность повесить к себе. Иисус, между прочим, ожидал и хотел, чтобы не просто кое-какие исключительные были надежными христианами. Между прочим, Иисус, именно его план, когда он умер, чтобы искупить христиан, было то, чтобы все христиане стали его такими. Ничего не меньше. Не больше, не меньше. Как минимум. Он думал, что быть христианином это просто значит жить вот так. Евангелие от Матфея, 5 глава, 37. Братья, есть уровни успеха, которые вы не добьетесь. Есть уровни успеха, которые вы не добьетесь, если у вас не будет высокого уровня ответственности или надежности, или если вас не могут доверять. Есть лестницы, куда вы не подниметесь. Есть деньги, которые вы не увидите в глаза. Есть дома, где вы никак не будете жить, если вы не будете человеком слова. Есть вершины, которые вы не покоритесь никогда, если вы не будете надежным человеком слова. Ненадежный человек, который не дисциплинированный в этом плане надежности, быть человеком слова, он всегда будет, это будет за ним, будет следовать такой, как будто веревка за ним, хвостом есть, который его дергает назад. Как бы он ни набирал темп, как бы он ни прилагал усилия, это неверности, это ненадежности его в словах и поступках будет его дергать назад, его дергать назад. Его дергать назад. Он будет много делать, но мало видеть. Только из-за того, что он не может быть человеком слова, конкретности, окончательности, абсолютизма. Иисус именно требовал абсолютизм в отношении не только своим служителям, но даже просто верующим. Евангелие от Матфея 5:37. Но да будет слово ваше, да? Да. Нет, нет. А что сверх этого? То от лукавого. Вообще даже в 36-м он вообще говорит, даже не клянись. Будь настолько надежным, что тебе не понадобится даже клясться людям. Если ты уже сказал, люди будут знать, что это то же самое, что ты уже клялся. Если ты только это скажешь, что люди это уже возьмут как все, это нотариус, короче. 36. Раньше, 34-го. А я говорю вам, не клянись вовсе ни небом, потому что она престол Божий, ни землей, потому что она подножие ног его, ни Иерусалимом, потому что он город великого царя, ни головою твоею не клянись, потому что не можешь ни одного волоса сделать белым или черным. Но да будет слово ваше. Да, да. Нет, нет. А что сверх этого, то от лукавого.
Вы думаете, это очень ответственно? Как вы думаете, это очень ответственно? Я думаю, это очень ответственно. Я вам скажу, целый год я работаю над этим стихом, над собой. Каждый раз я говорю, я все, принимаю решение, все, завязаюсь. А потом на следующий день подвел себя самого. Опять огорчался. Хорошо, все, принимаю решение, все. Помоги мне. Делаю, стараюсь, опять не получил. Хорошо, все, Господь, опять завязаюсь, принимаю решение. Целый год я так себя подвел. То есть, но даже если столько надо, чтобы добиться такой высокого уровня ответственности, абсолютизма, надежности, это потом даст свои плоды. Даже сейчас, когда я не держу слова из-за чего-то, это либо потому что я расслабился, или потому что я знал, что не обязательно, или потому что я просто не обращаю на это внимания. Но всякий раз, когда я хочу что-то делать, теперь мне уже легче себя держать в руки и просто делать так, как я хочу. Или если я хочу быть где-то какое-то время, если я действительно хочу так, я делаю, значит, так и будет. Не надо усилия большое больше. Я стараюсь жить такой жизнью каждый день. Кто-то говорит, что-то меня подвел, там не получилось, кто-то подвел. Если кто-то подвел, он находит другие способы. Но чтобы сохранить свое лицо и свое слово. Честь своего слова. Братья и сестры, как служители, это нам с вами поможет очень сильно. Ты всегда будешь впереди и передовым, если ты можешь быть человеком слова. Отметьте это слова. Ты всегда будешь впереди и передовиком, если ты можешь быть человеком слова. И, братья и сестры, как служители, живи твою жизнь так, перед твоими людьми, чтобы они увидели эту непорочность. Чтобы сделай так, живи так, чтобы им эту сторону твоей жизни была очень отчетливо видна. Этим самым ты передаешь им огромные ресурсы, богатство в духе, духовное. А также, кроме того, что ты своей жизнью доказываешь это и живешь так, еще важнее с того, если ты лидер, чтобы ты именно требовал, именно слово требование, чтобы ты требовал у твоих братьев и сестер, и у твоих коллег, у твоих подчиненных, требование, чтобы ты требовал абсолютизм. Как это? Послушание, или как мы это говорим, надежности. Чтобы ты просто требовал, чтобы они были так, как ты. Чтобы ты требовал и поставил это как планка ваша, как стандарт. Высокий стандарт, это не помешает. Этому не помешает. Это никого не позорит. Наоборот, делай честь людям. Пускай вся твоя жизнь, как лидер, будет сплошной надежностью. На работе, в семье, в служении. Очень часто, когда мы говорим вот так, люди думают, что это относится только к церкви или к служению. Но я бы сказал, что это образ жизни во всех планах, во всех фронтах. Особенно человеком слова. Спросите у моего водителя, он больше всего со мной. Если человек мне сказал, что я буду, или я что-то сделаю, или у секретаря спросите. Если ты не задашь слово один раз, два раза,
ты потерялся передо мной как человек. Я буду с тобой общаться как брат, как сестра, но я уже не имею с тобой ничего серьезного никогда в жизни. Пока Бог мне не скажет обратно. Ты пропал. Короче. Да. То есть, я не уважаю таких людей. Он сразу падает на 50% в его рейтинге. Да, с обрыва. Если человек не делает то, что мы говорим, то, что он сам говорит, что он сделает. Обычно я даю людям благодать. Я не требую у людей, чтобы они обещали. Я всегда им говорю, ты можешь, я даю еще им возможности больше, чтобы исполнять личное время. Но если даже при этом ты уже не сделаешь, все. То есть для меня это очень болезненный вопрос. Почему? Потому что я обнаружил, что нету успешного человека ни в бизнесе, ни в духовном плане, ни в семейном плане. Нету успешного человека нигде без дисциплины. Нету. И если даже он сам дисциплинированный, и люди, которые вокруг него не очень дисциплинированные, они спортят всю его жизнь, всю его дисциплину, все, за что он трудился, над чем он работал. Благодаря недисциплинированности других, они его свалят. Поэтому я очень щепетильный в этом вопросе. И я требую, и я советую вам быть таким. Но прежде всего нам нужно это развивать самим себе. Тогда не сможем требовать это у других или от других. Вы поняли меня? Постарайтесь донести до ваших людей, чтобы они были людьми слова. Пускай их да будет да. Не важно, что это стоит им. Это их проблема. Не важно, сколько это стоит. И через чего это нужно будет проходить. Это их проблема. Это не моя проблема. Ты сказал да, значит будет да. Если не будет да, вдруг предупреди. Или что-нибудь меняй, что-нибудь сделай, что-нибудь. Чтобы этого не было. Или изменяй это, или не скажи это. Когда ты требуешь от себя дисциплину, надежность, братья и сестры, это развивает колоссальные твои потенциалы. Это одно из ключевых вещей, которые развивают твои потенциалы, скрытые в себе. Если ты можешь быть дисциплинирован в этом направлении, быть надежным человеком, no. Ты всегда будешь успевать. Всегда будешь успевать. Ты будешь подобный на это дерево, которое посажено в берегу, или как там написано, при потоках вод, который всегда успевает. Ты всегда будешь успевать. Всегда будешь успевать. Потому что ты надежный человек. И люди вокруг тебя это знают. Слушайте, когда вы несете свой костюм в это химчистка или куда-то, вы куда хотите, вы ищете в городе, где вовремя могут это делать. Да, потому что ты не хочешь дать куда-то, где они говорят, приди послезавтра, а это будет после недели. После следующей недели. Не. Ты больше не вернешься туда. Я тоже не вернусь туда больше. Если даже мой водитель ошибка, вернется туда, я его буду ругать. Ошибочно. Короче, никто не любит сотрудничать с надежными людьми. И поэтому они не успешны. Они всегда будут. Даже дети Иисуса не колоссальнейшие таланты и способности. Это ненадежность будет как веревка, которая здесь ремнем завязан вокруг, который тянет их назад, хвостом.
Даже если они сами талантливые специалисты. Это не надежность будет их двигать назад. Но даже меньше талантливый человек, но потому что он способный, потому что он надежный, будет всегда вперед идти. Я вижу это в нашей домашней группе. Есть районы и лидеры, которые всегда успевают, которые надежны в этом направлении. И я знаю, конечно, что они не сами способны, лидеры или или помощника. Они не сами способны, но потому что они надежны. Я больше с ними имею дело, чем способными. Они становятся кем-то, пока способны там сидеть. Когда наша церковь только что началась, мои помощники пастора, которые стали моими помощниками пастора, пришли попозже в основном. Но потому что они теперь уже пастора, благодаря тому, что у них было это свойство, они были надежными. Они были человеком слова. Это сделало все отличие. Это поможет вам тоже в вашем служении. Аминь.